Всех рад приветствовать, дорогие друзья, у себя на канале. Сегодня раннее утро, 28 декабря. Приехал очередной раз порыбачить на нашу местную речку. Речка называется Ольшанка. Это запруженная речка, поэтому довольно-таки внушительный у нее размер. Рыбы здесь всякой полным-полно, но рыба здесь очень мудрая, очень много кормовой базы. Рыба здесь просто шикарная есть. Я здесь весной, летом ловил. Лещи хорошие попадались, плотва, линии, окуня, щуки. Но цель сегодняшней рыбалки — порыбачить на какую-нибудь белую рыбку. Итак, сейчас время 7:30. Приехал я, еще вообще темно было, пока санки вытащил, все в них сложил из автомобиля. Прошелся по речке. Здесь метров 300 мне идти приблизительно. Прошелся по самой речке. Ребята уже есть на водоеме. Рыбаки расставляют жерлицы. Но я сегодня буду без жерлиц. Что-то мне сегодня не захотелось с ними колупаться, копаться. Хотя есть живец, есть жерлицы дома. Но мне хотелось просто посидеть. Возможно, может быть, сегодня пожечь костерок. В этом конкретном месте я с того сезона не был. Сейчас вот где я нахожусь, в этом месте я снимал свои рыбалки. В этом месте это было в том сезоне. И этой зимой прибыл сюда первый раз. Сейчас вот я пробурил 7 лунок. Камеру туда пока не опускал, так как еще на улице еще темновато. Камера еще пока не увидит. Сейчас попью чайку и буду ставить стоячие удочки. И, как всегда, попробуем поиграть чертиком, мормышкой, поискать где-то в этих пределах рыбку. Из наживок у меня сегодня есть мотыль, есть белый опарик. Взял с собой несколько синьгушек, но пока сюда шел, с горы спускался с санями. Сани перевернулись. Баклажка, там, где была синьга, упала, вода почти вылилась. Сейчас нужно воды туда новой будет набрать, пока лунки пробурил, чтобы синьгушка не задохнулась. Может быть, поставлю вот на синьгушку попробовать окунь. В том году здесь был хороший окунь, я его видел в камеру. Но вот поймать я хорошего окуня не поймал. Мелковатый окунь, да, ловился. А вот по размерам хороший, чтобы почему-то он здесь мне не попался. Не захотел он. Считаю большим минусом на своем канале на Дзене и на Рутубе то, что в данных приложениях отсутствует, что можно в конце своего ролика оставлять картинку, заставку любого своего рыболовного ролика, чтобы вы его видели. Но вот как на Ютубе видео заканчивается, всплывает иногда, если оставляешь картинка, вы переходите по ней. И в основном это рыбалки, которые были на этом же месте, но в том сезоне. Я считаю, что это очень удобно, чтобы не рыскаться где-то там в 500 видео, искать это место. Но почему-то на Дзене и на Рутубе такой функции нет. Неудобно. И то, что я обратил внимание, вот человек тоже мне написал о том, что он подписался на мой канал на Дзене, нажал колокольчик, но оповещения ему не приходят. Пишет, что приходится заходить постоянно и на канал и смотреть, выложил ли я видео какое или нет. Вот, к сожалению, тоже есть такая проблема. Люди, на которых я подписан, у меня нету никаких оповещений. Я думаю, вроде как-то большой такой промежуток времени видео не вышло, а оказывается, они уже выложили и не по одному, а там и по 2, и по 3 видео, а оповещений никаких нету. Это что касается Дзена. На Рутубе вроде бы пока приходили оповещения, но, по-моему, даже тоже не все. Я так думаю, что это просто как бы вся эта система пока в развитии. Но надо устранять, дорабатывать, я считаю, что данные недостатки этих программ. На реке такая пасмурность, туманность. На улице -4, я сюда ехал. Ветра нету совсем. Так хорошо, комфортно. Здесь вот вообще никого нет, рыбаков. Следы есть набуренные, бурили. Но я расположился. Вот здесь вот такая красивая коряшка. Вот здесь пробурил несколько лунок. Там пробурил. Вот здесь вот я костер жег. Той зимой сидел, когда лед был толстый. Я здесь сальце или колбаску я что-то здесь жарил. Сейчас, к сожалению, костер на льду не пожгешь, потому что лед не позволит. Он его расплавит просто совсем. Вот мои рыболовные сани. Подледная камера, съемочное оборудование, термосок, синьгушка. Покушать с собой взял.
Сейчас достаю вот эти вот 3 удочки с маленькими мормышками. Я их буду на стоячий ставить. Здесь маленькие золотистые мормышечки одинаковые. Буду на опарши, на мотыля их ставить. И удочка, которая у меня есть, вот она еще с чертиком. Чертик такая универсальная. Как это сказать, ну не приманка, а снастка, которая позволяет не только белую рыбу ловить, но и окуня. Так что есть возможность поискать. Само собой, сейчас, когда расцветет, опустим обязательно камеру, посмотрим в этих местах. Просторы здесь просто огромадные. Ходить не переходить, но ходить мне как бы сегодня не хотелось. Хотелось просто посидеть. Там, кстати, человек вообще в палатке уже сидит. Может быть, на леща закармливался, не знаю. Так, ну что, давайте, ребята, наливаем себе чайку. Желаю всем приятного просмотра. И начинаем сегодняшний поиск рыбы. Ну что, дорогие товарищи, за сегодняшний выезд на рыбалку, за это прекрасное и красивое утро, за то, что она наступила. Будет рыбалка. Не будет рыбалка, надо было сказать, а быть рыбалке. Иван-чай, малиновое варенье. Поставил 3 удочки. Раз. Вон вторая. И вот третья. Мотыль, опарш. Где мотыль с опаршем. Пока что камера еще не заглядывал. Вот купил, ребят, на днях новый отцеп. Вот такой же. Точно как у меня и был. Я не знаю, как вот так я чертик, когда я был в Беково на плотине рыбачил, у меня в видео есть. Я им отцепил свой чертик при зацепе, но почему-то у меня зацепился вот этот грузил. Как он смог чем отцепиться, что я его оторвал, у меня одна веревка осталась. А это такой вот отцеп, уже пользуюсь им много лет, был приобретен в магазине в рыболовном, который в нашем городе, клевое место. Цена вопрос, что-то там вообще копейки стоит, но очень полезная и удобная вещь. Поклевочка, ребят. Оп. Какая-то мелочь. Эх ты, сильна рыба, сильна. Даже на живца мала. А кошки будет самый по зубам. На мотылька взяла. Такая малепусенькая. Поставим обратно. Кс-кс-кс-кс-кс-кс-кс-кс. Угостим котика рыбкой. Пришел котик. Кс-кс-кс. На. А второй не подходит. Вон он стоит. Хвостом виляет, а не идет. На, кот. Кс-кс-кс. Или кошка. Нифига себе. Вы что, зажрались тут? О. Ух ты. Есть мелкая. А вот опять такая же меленькая плотвица. Нет, это, конечно, не тот вариант. Но, может быть, будет и хорошая. Ну что, ребят, уже почти 2 часа прошло. Ничего не клювает. Вон я поймал 3 плотвички. Меленькие. Они даже на живца-то малы. Кошку угостить. И все. Стоячие удочки тоже стоят. На них тишина. Подойдет какая-то, смотришь на кивок. Приподымет, опустит и все. Мелочь берет и выплевывает. Что-то они стоят. И такое время прошло. Может быть, конечно, она и придет сюда, рыба. Такое часто бывает, как последний раз на хапре.
С утра ничего, в обед мелочь, после обеда ближе к вечеру отличная хорошая плотва пошла. Не всегда, конечно, так бывает. Можно сидеть и на одном месте и получить результат, скажем так, или вечером, или в обед. Но может его и совсем не будет, этого результата. Поэтому я сначала что-то не хотел ходить, а теперь, наверное, думаю, возьму, я сейчас сложу все в сани, пойду, может быть, на ту сторону, и пойду к край берега, буду бурить лунки. Удочки не буду ставить, а буду передвигаться, просто идти, может быть, где-то и нападу на рыбку. Наверное, так и поступлю. Так, сейчас еще вот здесь попробуем в лунке. Оп. Где я видел мимо пробегающего одного окунька, когда камерой смотрел. Если результата никакого не будет, пойду сворачивать удочки и переходить на ту сторону и идти передвижениями. Ух ты! Кто-то клюнул, ребят. Ого! Зачетный хороший окунечек. Такого еще можно взять. Такой сойдет еще. Посолить, посушить. Так, перебрался я, ребят, на другую сторону. Напротив себя, где я сидел, вон там коряшки. Перешел туда. Прошел край берега. Лунок где-то, десятка-два, наверное, пробурил. Бросил бур. Сейчас пойду туда. Возьму какую-нибудь коряшку, чтобы лунки прочищать. И буду идти и пробовать, в общем, чертиком. Останавливаться где-то на месте на одном сидеть не буду. Дошел я вот до такого места. Здесь вот, кстати, там летом хорошо подъезжаешь. Не знаю, там лавочки цел, не целил. Раньше там лавочки стояли. Такая вот постройка там вдалеке виднеется. Но я туда не полезу, потому что не знаю. Сейчас тут лед, промытый, водичка постоянно бежит. Это бывший железнодорожный мост. Когда-то здесь железная дорога проходила. Была здесь железная дорога. Но это было очень-очень давно. Вон там поверху шла. Но это типа не мостка, а сток воды такой оттуда был. Эй, кто там есть? Выходи. Нора чья-то. Идут так край бережка. Бурю, пробую. Бурю, пробую. И ничего, пока что тишина. Интересная такая слой почвы. На камни похоже. Глина окаменевшая. Вода сильно спала в этом сезоне. Так от водой должно быть все залито. Нет, что-то непонятки какие-то. Такие места. Ни одной рыбки. Такие коряжнички есть, встречаются. Около них там забуриваешь. Смотришь, ни рыбы, никого вообще, ни поклевок. Я уже дошел. Я уже много прошел. Несколько километров я уже прошел. Я сейчас дойду до одного места, где я по весне и летом подлещика ловил. Пробурюсь там. Попробую там. По пути еще, конечно, несколько мест обойду. Результатов, если никаких не видно будет и не будет, я, наверное, пойду в обратную сторону к тому месту, где первоначально останавливался. Или там попробую, или вообще домой поеду. Но столько пройти и вообще без рыбы, это что-то странное.
Ну, в общем, добрался я, дошел я, добрел до этого места, где я весной и летом ловил подлещиков, плотву, линей. Остановился здесь, пробурил 3 лунки, поставил 3 удочки на стоячую. Ну а сам пока передохну, понаблюдаю, посмотрю, как здесь обстоят дела сейчас. Костерочек на берегу запалил. Время 13 часов, начало 2 по Москве. И здесь тоже никаких поклевок нету. Что-то здесь не так. День не тот, погода не та. Рыбы-то здесь много. Но только, я как говорил, она здесь очень капризная. Но не настолько же, чтобы вообще ничего не клевало. Такое расстояние пройти. В общем, думаю, я надо пообедать, перекусить, еще понаблюдать здесь и возвращаться назад. Порезал грудинка свиная, копченая. Сейчас на костерке ее поджарим, подпалим, придадим ей более яркий аромат дров, костра, дымка. Так, ну у меня все готово. Вот такая, ребят, вкуснятинка. Копченое сальце на костре поджаренное, хлебушек, чесночок, горчичка. Пока все тепленькое. Можно объявлять рубрику. Ой, сейчас слюной подавлюсь. Кусь-кусь, ням-ням. Объявляю открытый. Пока тепленькое, все мягенькое. А, красотень. Вот так. Ну, вкуснотища. Что может быть вкусней? Что-то разогретого или приготовленного на костре и съеденного на свежем воздухе. Капец, какой-то ветер еще поднялся. В общем, все, ребят, ушел я с того места. Вон сани сзади тащу. Нет там ничего по поклевкам. Попробовал на чертика, мотыль, опарыш. Даже сингу попробовал. Полная тишина. Всю сегодняшнюю рыбалку меня не покидало какое-то чувство, что как будто бы я что-то забыл. Но я никак не мог понять, почему это чувство присутствует. И только сидя у костра, я вспомнил, что сегодня суббота. А в субботу я обещал коптить свиную грудинку. Как у меня это из головы вылетело. Совершенно забыл. Поэтому все, ребят, собрался домой. Можно было бы, конечно, и до вечера пробовать оставаться. Может быть, к вечеру был бы выход рыбы. Но так как я забыл о такой необходимой вещи, то я возвращаюсь сейчас обратно. Подойду к тому месту, где утром начинал. Попробую чертиком эту лунку, где поймал окунька. И собираюсь. Подводим итог этого сезона года. И поеду домой. Все, догреб я наконец-то до этого места, где я утром останавливался был. По времени смотрю, 35 минут я шел. 35 минут быстрым шагом, не останавливаясь, так как во времени я понял, что ограничен. А с утра до меня никак не могло дойти, чего
У меня какое-то волнение на душе неспокойное, чего я мог забыть. Оказывается, вон оно чего. Так что сейчас, ребят, попробуем на чертик в этой лунке. Проводок 10 сделаю. И хорош. Ух ты. Была поклевка. Но мимо. Ну нет, не хочет. Одна поклевочка была, какая-то потяжечка, и то не подсекся. И все. Опа! А это луночка, там, где плотвичка мелкая была. Решил окунуть. Говорю, проверю тут. Ну вот она, мелкая такая. Это только кошку порадовать. Да, вот такой вот, к сожалению, ребят, сегодня результат. Одну я отдал кошке, которая тут приходила. Вот этот окунек, ну он нормальный, съедобный окунек, посолить его сойдет. Я его возьму, потому что у меня там рыбка солится с прошлой рыбалки. Хоперская рыбка, я его просто в соль туда брошу. И раз, два, три, четыре, 5 мелких плотвиц, это для живца, они даже маленькие, я их возьму коту и кошке угостить. Бывают и такие вот рыбалки на этом водоеме. Это даже очень часто, я бы сказал, конкретно на этом водоеме. Ну все, дорогие друзья, рыбалку я на сегодня завершил с таким результатом. Но все-таки, скажем так, 1-0, но в мою пользу. Рыбка-то была же поймана, пускай такая маленькая и так мало, но все-таки это рыба. Очень печально, дорогие зрители, что с ютубом случилась такая проблема. Мне обидно, что просто несколько лет труда и попытки развить, продвинуть свой канал, чтобы он был интересным, просто несколько лет, получается, это как бы выброшено псу под хвост. Но несмотря на это, все-таки я благодарю ребят за то, что вы все это время, те, кто постоянно смотрят, были со мной, за то, что не забывали, поддерживали. Очень много все-таки благодаря вам, благодаря вашей помощи было сделано, особенно в этом сезоне. В том также, благодаря своим зрителям и подписчикам, мне в прошлом году удалось приобрести подледную камеру. В этом году, благодаря вашей помощи, была отремонтирована моя лодка на корягу, которую налетел. Были куплены новые снасти, это новая удочка, новый спиннинг. Как вы сейчас понимаете, все это, конечно, бьет серьезно по карману. С такими, ну, просто дорогими ценами. Несмотря на то, что я покупаю, я стараюсь покупать это самое дешевое. Это не какие-то бренды известные, дорогостоящие. Но все-таки это очень дорого и бьет по карману. И только благодаря вашей поддержке все это возможно. И все-таки я считаю, что несмотря на то, что вот YouTube так перестал плохо работать, и я потерял большую часть своих зрителей, а я уверен, наверное, думаю, что я потерял, потому что на Рутубе у меня всего лишь там 80 подписчиков, на Дзене там что-то в районе 200 подписчиков. Не знаю, стоит ли вообще дальше продолжать, опять все заново как бы это начинать, опять все дальше продвигать. Когда такое случается, порой бывает, просто опускаются руки, ничего не охота. Обидно, конечно, да, что столько лет труда в Ютубе просто полетело псу под хвост. Может быть, когда-то он опять заработает, не знаю, может быть. Но ждать, надеяться и верить как-то тоже не особо хочется. Если бы быть уверенным, то, что будет работать и продолжать дальше делать. А если неизвестно, что дальше будет, ради одного человека снимать и вести свои ролики тоже смысла нет. Кашан опять пришел. Вас, дорогие зрители, кто остался со мной, кто перешел на Дзен, кто перешел на Рутуб. На Ютубе ничего я не могу сейчас показать. Все те, кто видят, слышат меня. Ребят, те, кто остались со мной, хочу вас от души поблагодарить за то, что все вы для меня сделали, те, кто мне помогали. Всех вас поздравить с наступающим Новым годом. Рыбакам пожелать ни хвоста, ни чешуи, отличных рыболовных трофеев, красивых рыбалок, впечатлительных, чтобы руки тряслись, фрикцион трещал и сердечко билось.